Этот дверной стопор безопасности обеспечивает надежную защиту вашего дома. При попытке открыть дверь активируется сигнализация мощностью 120 дБ, что отпугнет злоумышленников и привлечет внимание. Устройство можно использовать как обычный дверной стопор, удерживая дверь в открытом положении. Оно имеет 3 уровня чувствительности для настройки: высокий, средний и низкий. Компактный и легкий, весом всего 4,5 унции, стопор прост в использовании и идеален для путешествий. Убедитесь в наличии зазора 0,8 на 3,5 см для эффективной работы.